Наиболее распространенный ритуал – это ритуал посвящения в подводники. Кто в первый раз выходит в море, в обязательном порядке выпивает определенное количество забортной воды из плафона освещения. Вот из такого плафона выпивает забортную воду подводник, впервые выходящий в море. Из порядка 500 миллиграмм. Конечно, надо смотреть. Вы знаете, это иногда полезно.